Всем доброе утро. У нас сегодня вторник. И я только что была в этом ресторанчике. Ну, не в ресторанчике, а в кафетерии. Съела омлет. Испанский омлет съела. И выпила кубинский коладо. Один из моих любимых кофе. Вот. Что, мне сегодня получше немножко, но до сих пор у меня сопли и, ну, все как надо, в общем. Но получше уже, намного лучше, чем было, допустим, вчера. Вот так вот. Сейчас поехала у меня сейчас встреча по поводу работы. Кое с кем. Не по поводу работы, а по поводу, скажем так, бизнеса, который мы до сих пор делаем вместе. Смотрите, белка на дереве сидит прямо вот здесь вот. Вот, встреча буквально на часик, не больше. Потом я хочу заехать в русский магазин, купить что-нибудь покушать. Хочется так соленой этой капусты нашей русской. Да еще что-нибудь, посмотрим, что там у них есть. Что-нибудь нужно будет купить. Там я давно уже не была в русском магазине. Вот. Зовет душа в русский магазин. И потом я поеду домой. Пытаюсь поделать какие-то хоть уроки, потому что вчера я не в состоянии была вообще ничего делать. В пятницу будет тест, а у меня еще столько всего делать. Вы не представляете просто. Состояние, скажем так. Нужно пытаться. Еще мне нужно новый магазин открывать, потому что сейчас начинается новый сезон как раз таки. Поэтому мне нужно еще новый магазин открыть. Потом нужно в старый магазин забить новые товары. В общем, столько всего делать на самом деле. Ну, вы видите, что со мной вообще раскисла я совсем. Сегодня должна еще позвонить своей подруге и мужу по поводу работы. Он работает в отеле на Майами-Бич где-то, и спросить, поговорить с ним по поводу работы там еще тоже. Ну, в общем, дел полно, а здоровье меня подводит немножко. Так, я приехала в русский магазин. Идемте покупать сырники, соленую капусту и еще что-нибудь интересное. Не знаю, что мы там найдем. Пахнет шашлычками уже. Ну что, закупилась я. Смотрите, что я себе сегодня купила. Пирожная картошка. Это моя была любимая пироженка в детстве. Я таких не ела уже 100 лет. Взяла себе я сырников, конечно же. В общем, домой приеду и вам все обязательно покажу. Ну что, я пришла домой уже. Сейчас вам буду показывать покупки из русского магазина. Собачки. Вот они какие у нас большие уже стали. Им уже 4 месяца почти что. И скоро мы их повезем в первый раз на стрижку и на горячую ванну. То? Малышки-пердушки. Что же я купила? Я всегда в русском магазине, когда бываю, покупаю морковку. Сегодня она маленькая, обычно она еще больше. Потому что, знаете почему? Когда вы приходите в обычные супермаркеты, такие как Publix, вся морковка, которая там продается, она вот такая вот маленькая-маленькая. То есть, если вы хотите делать суп или еще что-то, натереть ее на терке, вы просто не в состоянии будете ее натереть. Большой морковки в Publix нет. Нашла, смотрите, что вот такие маленькие яблочки, которые выглядят как настоящие. У нас таких тоже я не видела ни разу в Publix. Взяла хлеб, что у нас, бородинский, он еще горячий даже. Дальше вот такие вот детские сосиски. В отделе взяла свои любимые сырники, 4 штуки. И взяла себе на обед, вот сейчас буду кушать, это гречка, котлетка куриная, один тефтель куриный. И сверху вот из этого подлив какой-то там. Дальше взяла вот такое масло попробовать. Корейскую морковку. Капусту, конечно же, соленую, взяла целую банку большую. Дальше я взяла себе вот такой вот салат из просто морковки и огурцов. Сейчас я как раз таки покушаю. Огурцы свои израильские любимые взяла. Укроп, зеленый лук, зелень. Там всегда свежая, дешевая, недорогая и по большим размерам. В Publix тоже это все всегда меньше и дороже, и хуже по качеству. Пряников взяла. Вот видите, что значит больной человек. Семечек взяла. Я семечек не ела 100 лет, наверное.
И взяла вот такие вот леденцы, конфетки. Цитрусовые и фруктовые попробовать. Вот так вот. Но, ну, сейчас, наверное, кто-нибудь опять спросит, зачем ты купила все готовое? Почему же ты сама не могла, что ли, нарезать капусточки с огурчиками? Я это не могла. Для меня проще взять, купить. Сейчас я села, поела. Все, пошла заниматься своими делами, чем я буду там тратить, не знаю, час или сколько, чтобы готовить эти салаты, капусточку резать, все такое. У нас здесь жизнь немножко другая, скажу я вам, если кто-то до сих пор не понимает. У нас здесь многие вот так вот делают, покупают уже все готово, потому что это проще, это сохраняет вам время, скажем так, потому что, как вы знаете, у меня много всяких разных дел. Чтобы вместо того, чтобы резать капусточку с огурчиками, я просто это время потрачу с умом. С пользой, скажем, более-менее с пользой. Вот. Так, что я хотела вам сказать. Я на прошлой неделе заказала себе огромную коробку фруктов из другого штата. Женщина, она выращивает фрукты, и она продавала эти коробки, там яблоки, груши, сливы, в общем, все свежее, все натуральное, выращенное у нее на саду. У нас здесь такого нет. $35 коробка, вот, я думаю, что она на днях должна уже прийти. Хочу вам показать ее. Вот. Также заказала себе на Амазоне вчера шампунь фиолетовый, шампунь-кондиционер и какое-то средство для волос. Знаете, фиолетовый, когда на блондинку наносишь, чтобы они такие желтые не были, вот. И заказала себе такие специальные контейнеры, которыми нужно будет измерять еду. Я вам тоже покажу, как сказать, portion control containers. Вот. Я вчера была такая счастливая, потому что весь мой заказ обошелся $50. Но я не стратила ни копейки, ни цента, потому что у меня с моего American Express с карточки накопились $70 поинтов, и я их использовала вчера на Амазоне. И такая вся довольна. У меня осталось еще $20, можно какую-нибудь полезную книжку купить. Вот. И сейчас мне придут мои контейнеры, и я думаю, что в воскресенье я буду заготавливать свои питания. Сейчас я выздоровлю и начинаю строго-строго следить опять. Вхожу, скажем так, в колею спортивного, здорового образа жизни, от которого я в последнее время немножко так отошла в связи со своими там изменениями в жизни, там, со своими эмоциональными состояниями и все такое. Вот. Сейчас я начинаю все снова, и сейчас начну я измерять то, что я питаюсь, я буду это все измерять, опять же, но не буду измерять в граммах, прям так точно-точно, буду все измерять под контейнером, я потом вам все покажу. Есть такие специальные контейнеры, которые тебе говорят, сколько чего нужно в день тебе и кушать. Вот, они придут, и я вам все покажу, и думаю, что в воскресенье буду уже заготавливать себе план питания на понедельник, возможно, на вторник, потом мы уезжаем на остров, вот. Ну и посмотрим. Кстати, там на острове, в той стороне, этот ураган Майкл проходит. Так что хорошо, что я все перенесла и отменила. Ладно, пошла кушать. Фу, сейчас только что проснулась. Меня вырубило на 2 часа. Кэтрин забрала. Мы приехали домой, я делала уроки, и меня вообще вырубило на 2 часа конкретно. Я сегодня таблетку я не принимала, но меня до сих пор колбасит, плющит. Вот, Кэтрин тоже спит до сих пор. Вот мне пришла моя коробочка с фруктами. Посмотрите, что здесь такое у нас получилось. Сливы лопнули. Груши все лопнули, испортились. Персики. В общем, остались в живых только яблоки. Ну, ничего страшного. Вот так вот. Здесь что у меня? Здесь вот такая небольшая открыточка. Желаем вам здоровья, с уважением, Марина. Я вообще нашла это на Фейсбуке случайно. Женщина продавала свои фрукты и вот, потому что она отправила, получается, мне либо в четверг, либо в пятницу, из-за выходных она шла немножко дольше. И те, которые уже были поспевшие, уже, блин, испортились. Так жалко, блин, вообще. Сливы, мне кажется, я вообще ни одной уже не съем. В общем, сейчас я буду разбираться, что-то выбрасывать, что-то мыть и оставлять. Яблоки прямо такие маленькие-маленькие. Вот что у меня получилось. Выжили яблоки все, и одна груша выжила.
и один персик. Полуживой, но ничего. Яблоко я одно маленькое съела, такое вкусное, прям настоящее. Здесь с этим проблема у нас во Флориде. Вот. Сейчас съем еще персик, чтобы он не испортился. Вот такая вот у меня здесь красота. Всем доброе утро. 6:30 утра. Я еще взяла себе такую вот масочку. Сейчас поеду в школу набираться знаний. Так мне как-то обидно, что я уже неделю не могу подойти к океану и снять вам, что у нас здесь происходит. Наш красивый океан, несмотря на то, что оттуда трава идет такая жесткая. Я не знаю, вот вчера я шла когда по улице, либо уже привыкла я к этому кашлю и к этому запаху от океана, который идет, либо на самом деле он уже потихоньку уходит. Отравили все водоросли, похоже, уже. Надеюсь, что будет лучше и лучше, и мы сможем скоро подойти к океану. Не то, что искупаться, просто хотя бы сделать видео, хотя бы просто посмотреть на него. Мои фрукты стоят. Сейчас буду завтракать, хочу выпить кофе. На завтрак, наверное, сделаю себе сырники вчерашние. Я вчера только всего один сырник съела, сейчас хочу съесть еще. Вот, что хотела сказать. Мне пришла посылочка, но я ее еще не забирала, картины на стену. Да, когда я заказывала их, 3 картины. Ну, как картины? Ну, да, картины, просто рамки нужно отдельно заказать. Потом покажу вам обязательно. Здоровье мне уже получше стало. Вчера, кстати, таблетки даже никакие не пила. Вчера я целый день отходила от таблеток, которые я пила до этого. Они настолько сильные просто, что Дайквил, что Найквил тебя просто конкретно вырубает, и все, и ты спишь. Вот такие вот дела. Ладно, пошла я завтракать, собираться и пойду в школу. Увидимся уже там. Кстати, про школу. Написали тут комментарий. Тебе же за 40 лет. Почему ты до сих пор ходишь в школу? Без комментариев. Похоже, массовое отравление людей закончилось. Я сейчас иду в сторону океана и прямо чувствую даже свежий воздух, скажу вам. Даже ни разу не покашляла еще. И как раз мы сейчас выходим, и встает солнце вдали. Смотрите, как красиво. У нас идут дожди, так как на другой стороне Флориды проходит очень сильный океан Майкл. Там это все отдается дождями. Поэтому вот так вот. Ветер, неспокойный океан, но вот так вот красиво сегодня здесь. А сейчас я подошла к океану, все равно чувствуется, в горле начинает першить снова. Так что уходим отсюда. Но лучше, намного лучше. Если я говорила, что я на парковке задыхалась, кашляла, то сейчас я уже смогла подойти к океану. На улице невозможно, просто духота. Сейчас пойдет, мне кажется, сильный-пресильный, не то что дождик, а прямо ливень. Надеюсь, что он закончится, когда мне закончится класс, чтобы мне не мокнуть под дождем. Приняла душ прямо утром перед учебой. Голова еще до сих пор мокрая. Надеюсь, что мне уже сегодня-завтра придет мой шампунь, который сделает мой цвет потемнее, потому что мне такой, он начинает желтеть, мне кажется, этот цвет. Сегодня первый день, когда я вышла на бассейн сюда за последнюю неделю после того, как здесь происходит. Народу никого нет, там 2 человека буквально.
нормально все. Но скажу вам честно, и дышать уже намного легче стало, чем это было на неделе. Даже кто-то барбекю жарит, знаете. Даже до сих пор люди рабочие в масках ездят, видите? Пойдем посмотрим, что здесь происходит. Никаких я не вижу, ничего, никаких надписей, что купаться нельзя, внимательно, все такое. Есть загорающие, вот там кто-то купается вдали. Не знаю, мне даже как-то страшно смотреть. Рядом с затор. Какая-нибудь инфекция чего-то. Рыбы не вижу. Не знаю, вроде все в порядке. Вы посмотрите, какой сильный ветер сегодня. Почему? Потому что ураган Майкл у нас на соседней стороне Флориды где-то ходит, бушует. Вообще очень сильный, очень страшный шторм, который должен быть туда, не помню, в Панама-Сити, где-то там должен быть упасть. Это там, где, вы помните, летом мы собирались поехать как раз таки в те города отдыхать, помните? Но мы не поехали. И там происходит сейчас очень страшно и ужасно. Просто дождь с утра был и сейчас сильный ветер, но как замечательная погода. Мужички ездят, прибирают, убирают все. Я сейчас хочу присесть возле бассейна в кабару. Ну и просто вам рассказать, что со мной вообще происходит, куда я вообще пропала, почему я видео почти что не выставляю на этой неделе. Смотрите, наш даже лайфгард идет в маске до сих пор, то есть они в масках работают. Странно, что нет никаких знаков, что тут маска или еще что-то. Я сейчас сошла в воду, потом еще узнала, что бактерии подцепила. Зато посмотрите, водоросли все исчезли куда-то. Траванули их все конкретно. И водоросли, и рыбу, и людей, всех потравили. В океане. Мойка тоже всякая здесь плавает, бутылки, пластик. Смотрите, какой красивый коралл. Красота какая. Ну что, я здесь присела у бассейна. Народу так и нет. Отлично, мне нравится. Мальчик там развел костер. Видимо, будет шашлык сейчас жарить, потому что так вкусно пахнет. То, что я, можно сказать, почувствовала, выздоровела. Все равно даже у меня сегодня до сих пор какая-то усталость. У меня вообще такое состояние просто непонятное было все эти дни. Сегодня у нас среда, получается. И субботы. Вот в субботу, когда я отработала, меня конкретно просто подкосило. Суббота, воскресенье, понедельник, вторник. 4 дня мне просто было вообще состояние, было просто, ну, больное состояние такое было, слабость была, еще от таблеток все время хотелось спать, поэтому я была такой малоактивная, скажем так. То есть я делала то, что мне нужно было делать, и между этим всем делами, учебой и какими-то своими обязанностями я еще все время спала. Но сейчас я чувствую, что все, я уже
мне уже намного лучше, поэтому с завтрашнего дня я уже планирую возвращаться в свой привычный режим. И хочу завтра утром пойти в тренажерный зал. Но сильно убиваться я не собираюсь, просто делать хотя бы, знаете, на беговой дорожке буквально там, не знаю, полчасика пройтись, постепенно приходить в себя. Утром также хочу поехать в супермаркет, вот даже люди купаются в бассейне. Хочу заехать в супермаркет, купить полезную еду и сделать небольшие заготовки, скажем так, еды на следующие дни. Допустим, завтра я схожу в супермаркет, заготовить на пятницу, субботу, воскресенье, возможно, даже понедельник. Поэтому сегодня мне нужно будет составить все свои списки. И чтобы все у меня было готово, так как во вторник мы уезжаем на остров. В общем, последние, скажем так, 1,5 недели меня немножко выбилось из колеи совсем. Помните, у меня такая небольшая какая-то тревога, паника была по поводу работы, что я начала уж паниковать, искать всякую разную себе работу, подработку, еще что-то. Но это у меня, как всегда, так сказать, внеплановая паника. Все время, знаете, паникую больше, чем того стоит. У меня сейчас просто столько много всего на меня навалилось сразу же, поэтому как бы, наверное, на меня вот такая вот напала паника, еще и болезнь, все, и поэтому как-то так все сложилось. Но ничего, сейчас все более-менее адекватно я соображаю, понимаю, все нормально. С субботы у меня начинается учеба, новый класс, называется «Законы бизнеса». Буду ходить на учебу аж 4 раза в неделю. Но у меня учеба осталась буквально до 10 декабря, осталось, и семестр закончился. То есть получается ноябрь, декабрь, где-то, максимум 2 месяца, и все. И у меня каникулы уже будут. Получается 8 недель. То есть это очень быстро пролетят эти 8 недель. Вот. Что еще я хотела сказать? Значит, у меня сейчас идет очень такая глобальная подготовка к сезону, когда люди будут тратить свои денежки. Скажу вам по секрету, что один из моих магазинчиков сегодня наконец-то за все время существования сделал прибыль, не то, что там прибыль 20-30 долларов, а такую прибыль, которую я когда-то себе ставила, знаете, какие-то планы. Если я буду постолько прибыли в день мой магазин будет приносить, то я могу просто заниматься только магазинами. И сегодня первый день, когда магазин сделал такую прибыль. Сейчас будем смотреть, что будет происходить дальше. И мне кажется, что я нашла тот самый товар, тот самый продукт номер 1, который как раз-таки и очень пользуется спросом. Но сейчас мне нужно смотреть, как это будет происходить. Надеюсь, что это не временное явление. Надеюсь, что этот продукт будет пользоваться спросом постоянно. Как вы знаете, что я открыла начала заниматься этим бизнесом, получается, июнь, июль, август, сентябрь. То есть мне заняло 4-5 месяцев для того, чтобы найти этот продукт, который может приносить прибыль. Сейчас мне нужно смотреть, как будут идти продажи. Допустим, вот смотрите, на этой неделе первый день. Это уже 3-й день, когда у меня вот так вот идет стабильно, я иду в плюс. И с каждым днем все больше и больше и больше. Если так будет продолжаться, то это просто будет великолепно. Но я на этом не останавливаюсь. Я закрыла вчера старый магазин, и на днях, наверное, уже сегодня, если у меня это получится, мне нужно открывать еще один новый магазин, который у меня будет специально, специализироваться на зиму, скажем так. Я не буду рассказывать все свои секреты, никто не рассказывает все свои секреты. Если так рассказывать все, что ты задумала, так другие будут так же делать. И все секреты больше не будут секретами.
Как помните, я говорила, что я хотела записывать это видео, как это все делать, но у меня реально не хватает времени, и я решила, что я сейчас для себя буду уделять времени только для того, что более сейчас важно на определенный момент. Допустим, сейчас на определенный момент мне более важно это, чтобы мои магазины, чтобы они все было сделано, чтобы продукты там были, которые, как сказать, спросом пользуются, чтобы все было вовремя отправлено, чтобы с учебой у меня было. То есть я сейчас, скажем так, внимание сильно уделяю своей учебе, своим магазинам. Также у меня очень важный момент — это поиски жилья и поиски школы для Кэтрин на следующий год. Поэтому я решила, что буду уделять внимание именно для того, что для меня более важно сейчас. Потому что я вспоминаю, я себе сделала столько планов, я хотела сделать. И видео записывать каждый день на свой канал, и видео записывать по бизнесу, и делать то, и третье, и десятое. Но когда это все касается дела, это реально не хватает времени. Времени реально нет. И вот как я сейчас начала делать и брать хоть какой-то перерыв, я понимаю, что это мне больше, знаете, как-то в пользу, чем когда я берусь за много дел и не заканчиваю ни одного. Поэтому я решила действовать сейчас. А потом уже, смотря по скажем так, ситуации, по обстоятельствам, уже буду смотреть, если у меня будет свободное время, тогда я уже буду делать что-то еще. Но сейчас у меня самое главное учеба, это продвижение моих бизнесов, скажем так, работы, скажем так. Вот. С завтрашнего дня я берусь за ум. Мне нужно снова срочно, прямо сильно-сильно взяться за себя, потому что я конкретно расслабилась. Я очень мало стала тренироваться в связи с тем, что у меня много дел. Я перестала следить, как я питаюсь. Помните, я заказывала эти планы питания, потом я их перестала заказывать, и все пошло и поехало наперекосяк. Вот. Поэтому берусь за ум, возвращаюсь к здоровому образу жизни. И буду пытаться почаще снимать для вас видео.